На свадьбе украинской певицы Ольги Горбачевой и продюсера Юрия Никитина выступила Верка Сердючка. 30 июня в замке Радомысль, который находится в городе Радомышль, Украина, состоялась свадьба певицы Ольги Горбачевой с известным продюсером Юрием Никитиным. Солистка дуэта «Не ангела славы», которая вместе с мужем Эдгаром Каминским присутствовали на торжестве, поделились фотографиями с праздника. Развлекал жениха и невесту, а также гостей, их давний друг Андрей Данилко, который в образе Верки Сердючки исполнял на сцене песни.